Доброе утро, я всех приветствую на канале Таро для сердца и души. С вами Елена. Сегодня я буду делать расклад, что стучит, что гремит на пороге, что стоит для водных знаков зодиака. Это рыба, рак, скорпион. Делать будем на колоде Райдера Уэйта. Советы предупреждения брать нас. Советы предупреждения колоде, так она называется, собственно говоря. Я напоминаю, что расклад общий проиграется не у всех. За личным раскладом обращайтесь, мои контакты в описании под видео. Первый расклад на сферу личной жизни абсолютно бесплатный. Писать можете мне в WhatsApp, Telegram, Viber, в Одноклассники, в ВК. Писать можете в любое время дня и ночи. Меня абсолютно не волнует временной, да, какой-то ценз. Взамен прошу лайки, комментарии, подписки. Так, все. С официозом мы закончили. Так, что стучит, что гремит на пороге, что стоит для водных знаков зодиака. Начнем мы с рыб. Соответственно, загадывайте свой знак зодиака, да? Представляете себя. Не надо думать о мужчинах. Думайте о себе, любимый. А мы будем начинать. Что стучит? Это в районе полугода. Что гремит? Это в районе 3 месяцев. На пороге что стоит в районе месяца. Что стучит в районе полугода? Был некий мужчина, но мужчина отчалил, мужчина куда-то ушел. Тут даже не ушел, тут скорее мужчина просто сбежал. Ну, тут он не сколько сбежал, сколько вы его прогнали своим характером, понимаете? Он-то думал, что он рядом с вами найдет покой, а получилось, что не нашел покой, и по итогу, да, он как-то разочаровался в вас и убежал. То есть вы как бы вам, в принципе, эти отношения были как будто не нужны. Они не были ни динамичными, никакими. То есть отношения были какими-то мертвыми. То есть у них не было ничего. Он что-то приходил, что-то там пытался, как-то веселым был. Но вы понимали, что он настолько несерьезно, насколько это только возможно. То есть, господи, какой же ты несерьезный, вот какой ты несуразный, ты чё вообще за отношения такие? И в итоге, короче говоря, товарищ отчалил. Вы просто тут вот единственное, вот тут правда, несходство с характером. Женщина очень серьезная, хочет серьезного отношения к себе, а тут какой-то прям, может, тут и мужчина взрослый, но он прям как мальчишка, несерьезный к жизни, несерьезно относится, какой-то на лайте, а вы что-то от него серьезность требовали, и он такой: нет, слушайте, нет, тут прям несходство характеров, тут прям легкость и серьезность. Как-то и вы в своей серьезности его, конечно, задавили. Что гремит? Это в районе 3 месяцев. Ну да, вы тут, понимаете, вы хотите серьезных структурных отношений, а мужчина даже... А мужчина где-то там свое защищает, да, он вообще уже на тот момент пытался отчалить. То есть он не про серьезность абсолютно. Он уже как бы думал: ой, слушайте, куда-то она меня тащит в какие-то серьезные отношения, я, наверное, сейчас по-тихому свалю, она и не поймет. Не перезвоню, вот что-то такое, да. Хотя тут люди в отношениях. Но он как бы как-то на лайте хотел свалить, без серьезных разговоров, без скандалов, без всего, просто хотел на лайте свалить. По-тихому причем. Но резко, так резко оборвать связи какие-то. Но отношения чисто держит только из-за сексуальной тяги. То есть он к вам проявлялся, потому что его-то чисто вот сексуальный аспект волновал. Говорю, да, тут еще пока даже будущее у нас сексуальный аспект волнует, да, он проявляется, потому что сексуальный аспект. Но уже тапки навострил на выход, потому что вы тут уже включили серьезную мамочку, вы говорите: давай мы с тобой как-то уже, вы начали на него давить своим характером, что вы хотите чего-то серьезного от него, а он тут чисто кайфануть хотел, да, и отвалить.
То есть он так и планирует, да, его только чисто вот сейчас сексуально тянет к вам. Ну вот, в ближайшие 3 месяца, да? Он как бы серьезный-то, но нет, зачем мне это вообще не надо ничего. Так, на пороге что стоит? Это в районе месяца. Ну тут прям наладите, товарищ. Тут явно не про серьезность, да, тут какие-то... Тут мужчина полностью понимает, что он не хочет серьезных отношений. Ему эта серьезность не нужна. Он просто кайфануть хотел с девушкой и отвалить хочет, да? То есть он точно обрубает понятие серьезности. Никакого брака. Ты про что? Ты чё? Нет. Мы просто кайфанем и все. То есть тут кайфушник. Ему серьезные отношения не нужны. То есть тут можно просто собрать воедино. Кайфушник кайфует, но уже тяжело понимает, что его тянут в серьезные отношения, потому что женщина хочет серьезных отношений. Он уже думает, что пора тапки делать. Вот тут он уже делает тапки. Да, вы так и как разочаровались. Что это было вообще? Но я не вижу тут ни страданий, ни боли, ничего. Просто как будто не сошлись характером. Просто действительно не сошлись характером. Не подошли люди друг к другу. Да, это вот эта история, она не про серьезность. Это просто чистая сексуальная тяга. И это можно, вот это в ближайшие полугода, от 0 до полугода это будет у вас, да? То есть тут даже нету какого-то разделения, там, пришел, увидел, победил. Нет, тут прям вот идет кайфушник, в течение полугода вы с ним разойдетесь. Вот здесь он приезжает, кайфует, но понимает, что он не хочет серьезных отношений. Здесь с вашей стороны нет никаких предпосылок того, что вы его хотите затащить. Он просто сам по себе понимает, что он приезжает за сексом. Что гремит 3 месяца, тут он до него доходит, что его пытаются затащить в серьезные структурные отношения. Он думает, что нет, пора бы делать тапки. И что стучит полгода, он уходит, вы остаетесь в разочаровании. Вы разочарованы, вы не страдаете, вы не помираете, вы как-то разочарованы просто, что вы на него время потратили. Вот как-то так. Так, ну давайте совет вам. Совет. Помните о своей исключительности, не будьте великодушны к другим. Ну, то есть, наплюйте вы на него, господи, поверьте мне, вообще, это вообще не ваш вариант. Тут абсолютно разная энергетика, серьезная энергетика женщин, и вообще наладьте ему, тут как будто мальчишку смотрю, прям реально, как будто он вообще ни на что не... Ну, и тут реально идут молодые люди, тут прям молодые люди, они вот только жить начинают. Потому что тут прям такая лайтовая идет от мужчины, я даже мужчину могу назвать, лайтовая такая энергетика, что я еще погулять хочу, я еще молод, мне еще это зачем. А девушка уже сформировалась и хочет именно серьезных отношений. Я не говорю затащить в брак, именно просто серьезных отношений. Тут прям молодые люди. Ну, давайте предупреждение вам по вашей ситуации. Не опускайте руки, бездействие сейчас опасно. Ну, слушайте, тут я могу сказать, что если вы на него надавите еще сильнее, он убежит еще быстрее. Может быть, оно и к лучшему, да? Как-то так. Я благодарю рыб. Ну, тут прям вот реально люди, они не подходят друг к другу. Настолько разная энергетика, насколько только возможно. Как вообще сошлись? Непонятно. На чем сошлись? Непонятно. Так, ладно, я благодарю рыб, а мы переходим к раку. Что стучит, что гремит, на пороге что стоит? Вы загадываете себя. Что стучит? Это в районе полугода. Что гремит? Это в районе 3 месяцев. Ну и, соответственно, на пороге что стоит? Это в районе месяца. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Что стучит в районе полугода? Прям те же самые карты. Не получились серьезные отношения. А так хотелось, а так старалась. А так я старалась.
перестаралась немножко. Так. Ну, тут-то как-то скандал какой-то будет. Мужчина, во-первых, тут очень импульсивный. Я прям импульс считываю. Мужчина очень импульсивный. Очень себялюб такой. Отстаивает свое право на свободу. Очень манипулирует женщиной сильно. Ее вот умеет... Вот тут женщина, которой подобрали ключик. Который управляет... Тут кукловод управляет куклой. Вы меня простите, вы говорите, да? Но тут я по-другому не назову. Он вот умеет играть вот на струнах вашей души. Прям манипулятор. Я не скажу, это не абьюзер. Нет, тут манипулятор. Он просто... хочет быть свободным, но в отношениях, но имея постоянную девушку. Но хочет быть такой, вот понимаете, тут я считываю очень эмоционального мужчину. Он очень горячий в постели, горячий в ссоре, горячий в радости. Понимаете, тут горячий мужчина, прям вот горячий. Он вот если ругается, взрывается все вокруг. Если любит, то кровать сломает. Понимаете, вот тут прям вот импульс. И он вот умеет он сыграть на струнах души. Вот именно вот этой женщины. Тут прям горячий мужчина, очень горячий. Вспыльчивый, взрывной. И тут будет взрыв, потому что он будет отстаивать право на свободу. Я мужчина, ты не можешь держать меня в тисках, я должен быть свободен. Но при всем при этом он хочет, чтобы вы были рядом. Так вот. Интересно. Но тут импульс, прям импульс. Что гремит? 3 месяца. Ну тут прям измены. Сейчас, конечно. Очень импульс большой. Ну, мужчина гуляет. Тут, видимо, и вот он отстаивает право на свободу. Гулящий мужчина, очень гулящий мужчина. Во-первых, очень любит... Очень любит женщин. Красивых, молодых, сексуальных. Манящих. Они его манят, женщины. Тут прям вот он как будто не может сдержаться. Он видит женщину и... Горячий. Тут прям горячий мужик. Горячий. Не может себя удержать. Вот увидит женщину, теряет голову. Не влюбляется, теряет от страсти голову. Страсть, сильная страсть. Ну и такой же горячий дома, но горячий со знаком минус, ругается, скандалит, очень взрывной, очень. Любит учить других, любит быть в центре внимания, вот именно дома, в семье. Ну любит он налево ходить, очень любит, очень. Вот тут прям мужчина считывается. Хорошо, а женщина, что для меня мужчина смотрит? Женщина. Что женщина? Ну тут женщина тоже горячая. Ну, партнершу он себе постоянно нашел, очень подходящую ему. Но она для него Понимаете, он ее когда нашел, когда вы были вместе, начинали только, вы были для него вверх просто звезды, вверх мечты, сексуальная, горячая, активная, яркая. Такую хотели все заполучить. И он вот вас как трофей на первое место, на пьедестал поставил. Но проблема в том, что с проходом времени вы перестали быть для него такой красивой, яркой, сексуальной. Вы просто как поблекли в его глазах. И он стал гулять. Вот тут такая история. Тут история долгих отношений, которые просто... Страсти уже нет у них. Так, на пороге что стоит? То есть
есть тут он, когда только начинал, он говорил, что такую женщину нужно бриллиантами осыпать. Такая женщина, ее нужно выводить в свет. Это такая женщина. А сейчас просто вот как померкли в его глазах. На пороге что стоит? Ну, мужчина гуляет, да, гуляет. Выбирает он, выбирает. Это что ты выбираешь? Понятно. Ну, дома ему вот не хватает ему дома чувств и эмоций. Вот. И поэтому и ходит налево. Ему не хватает взрыва. Вы когда только начинали, да, он говорит, вы были настолько взрывная, вы были ему под стать. Ему не хватает эмоций, чувств. Его бытовуха съела. Вот вашу пару съела бытовуха, легкости, любовно-морковного периода, вот этого вот сексуальности. Вот это все как будто померкло, пропало. Этого нету, все. Это было, когда вы только встретились. Он прям крышеснос был от вас. А сейчас все это померкло, и он стал гулять. То есть тут все та же самая история идет. Он говорит, что уже просто вот тут он понимает, что у него нету уже вот этого всего, это все пропало, все, это все, любовь ушла, все. Я стал гулять, потому что мне стало скучно, нашу семью съела бытовуха. Ты уже не такая сексуальная, не такая красивая, не такая яркая. Ты не... Вот тут я считываю именно человека, который скучает по эмоциям, по взрывам. Тут сам по себе он очень горячий. И он скучает по вот этим вот, когда вы его тряханете, так тряханете его, да, эмоционально. Ему вот он очень хочет, ну, человек любит эмоциональные качели, что говорить. И он и ходит к тайным женщинам вот за этими эмоциями, да. Во-первых, он очень горячий, он секс любит, тут прям видно, что очень сильно любит секс. А во-вторых, его там и качают на этих качельках, поэтому ему и нравится. Так, резюмируем. На пороге что стоит месяц? Мужчина гуляет от собственной супруги, потому что дома недополучает эмоций. Эмоций, чувств, легкости. Тут прям дома скучно нам. Жена не такая красивая уже, вот он, да, говорит, уже она не такая сексуальная, меня она уже не притягивает. Не хочется мне ее завоевывать. Нет в ней вот этого пламени. Что гремит 3 месяца? Ну, гуляет, продолжает гулять. Что стучит? Огромнейший скандал. Вот тут какой-то взрыв от него происходит. Вы как будто наконец-таки скажете, я устала. Ну, может быть, хватит. Я не вижу, что вы прям на него насели. Нет, вы как будто ему спокойно сказали, я устала. Может быть, ты прекратишь уже издеваться надо мной. А он как взорвется, как с цепи сорвется. Вот тут он прям как грандиозный вулканический взрыв будет. Какой-то сильный скандал. И у вас как прошибет голову, вы как будто прозреете, что вам никогда не быть счастливой с ним. Что вы никогда не почувствуете вот ту легкость и той любви, которую он раньше к вам испытывал. Вы как протрезвеете, резко причем. Он перейдет какую-то границу, и вы протрезвеете, вы поймете, что хватит. Как будто что-то вот в голове у вас сломается. Ну, давайте совет вам. Я не говорю, что тут развод. Нет, вы как будто просто протрезвеете. Совет вам. Будьте гостеприимны и щедры на тепло и заботу. Ну, сказать, не обращайте на все это внимание. Ну, просто, понимаете, проблема в том, что он сам по себе очень мужчина взрывной, да, не нарывайтесь особо. Да, вот он будет орать, вы лучше улыбайтесь, наверное. Ой, у меня аж колода улетела. Видите, какой взрывной мужчина? У меня даже колода улетает. Из рук выпала прям целая колода. Не идите на рожон, да, промолчите 150 раз, скажите, успокойся, все хорошо. И предупреждение, не покровительствуйте тем, кто может справиться сам. Просто как бы успокойте его в этот взрыв, да, но уже идите, начинайте думать о том, чтобы идти своей дорогой. Да, я не агитирую, но я как бы перестаньте жить для него и начинайте жить для себя. Ну, как-то так. Прекратите мириться, что ли, я не знаю.
Но опять же, я не агитирую. Вы меня сейчас наслушаете и все разводиться пойдут. Потому что такая ситуация фактически у каждой женщины в семье. Так, я благодарю раков, а мы переходим к скорпионам. Что стучит, что гремит, на пороге что стоит. Что стучит, это у нас полгода где-то. Вы, конечно, сроки можете свои загадывать, но я вот делаю, как-то у меня так сложилось, что полгода, 3 месяца, месяц. Что гремит, это вот как раз 3 месяца. И на пороге что стоит, это в районе месяца. Что стучит? Тут мужчина очень сильно мечтает пойти в тайную связь. Нет, он не в тайной связи. Но он мечтает о тайной связи. Да, есть женщина, она холодная, и она не подпускает его к себе вообще, то есть от слова совсем. Но очень сильно сексуально манит. Тут прям мужчина залип на женщину, которая очень сильно его сексуально манит. Очень хочет с ней тайную связь, но тайной связи нету тут. Он просто о ней мечтает. Тут женщина прям оборону держит. Но он ее прям своей судьбой считает. Она прям вот, она для меня создана, она для меня создана. Прям мечты какие. Ой, у меня тут аж все падает. Господи, карты вылетают из рук, книги падают. Что гремит? Это 3 месяца где-то. Ну, сильное желание пойти в тайную связь. Желание развестись. Но не разводится. Все-таки держится на плаву. Очень сильное желание пойти в новое, развестись, пойти. Понимаете, тут как бы женщина триггерит мужчину. Женщина, с которой нету связи, которую он очень хочет сделать своей, не постояшкой, а он просто на ней зациклен, потому что она не его. И он в таких иллюзиях, мечтах, что он уже в мечтах у себя развелся и с этой женщиной вместе с тайной. Но при всем при этом, когда возвращается в реальность, он остается в семье и никуда не собирается. Потому что куда? В реальности-то она холодная и не подпускает его к себе. То есть тут вполне вероятно у меня вообще мужчина смотрит. Потому что тут прям история мужчины. Ну, прям в мечтах, в фантазиях, в голове он уже там развелся, и с другой уже вместе. И любит ее, и все у них хорошо. Ну, а как в реальности возвращаемся, все, я муж, и куда я денусь, если моя та, на которой я подвес, она меня не любит. Да, тут мужчина на выборе стоит. Так, на пороге что стоит? Это в районе месяца. Ну, тут прям мужская история, мужская энергетика. Тут ко мне мужчина пришел. Ну да, я муж, я зарабатываю. Очень активно проявляется дома, каждую копейку домой несет. Охраняет свой дом. Все тихо, спокойно, чинно, благородно. Лишний раз активничать не надо.
Да, тут как бы все, вот тут прям мужчина в семье, все нормально, работаю, несу каждую копейку в семью, очень активно пытаюсь обеспечить свой дом, свою семью, свой быт. Вполне возможно, мужчина дом строит или квартиру покупает. Квартира, ипотека, что-то такое. Тут очень сильно идут деньги именно в какую-то недвижимость, в дом, очень активно. Ничего не меняется, никаких изменений, все течет своей жизнью, все хорошо. Шибко активничать не надо. Да, иногда бывает все не слава богу, но как бы выезжаем, все нормально. Там денег хватает, все хватает. Так, тут явно мужчина ко мне пришел. Резюмируем. Все хорошо. Мужчина работает, платит ипотеку, строит дом, переворачивайте на себя, просто копейку в дом несет, любую, да, то есть, ну, тут прям явно что-то с недвижимостью, какая-то кредитная история. Все хорошо, да, могло бы быть и лучше, но, в принципе, меня все устраивает. Что гремит? Вот тут вот подсаживание на какую-то некую тайную девушку. Я не могу назвать ее тайной девушкой, ее, в принципе, здесь нет в пространстве. Тут мечта о женщине. Да, тут мужчина стоит на выборе о том, что он хочет вот этой связи. Да, тут какое-то острое желание с другой женщиной. Ну, тут просто чисто мечты, иллюзии, фантазии. Я хочу... Вот он в мечтах у себя развелся уже, в мечтах у себя уже с другой, в мечтах с ней себя любит, и у них все хорошо, и вообще все прекрасно. Но это все в мечтах. В реальность мы возвращаемся, и мы возвращаемся домой, в квартиру, в свой кредит вот в этот, да. Но понимаем, что к жене уже нету таких чувств. Жена стала тяжелым бременем. Но нету агрессии к супруге, нету. Просто она как будто вот сейчас очень мешается. Вот я считаю, она вот просто мешается мне сейчас. Она сейчас мне мешается. Что стучит? Это в районе полугода. Но тут вообще тут прям крышеснос. Он ушел в эту девушку в тайную. Сильнейшее желание пойти в тайную связь. И сплю и вижу, мечтаю. А эта девушка тайная, которая, вернее, потенциально тайная девушка, да, которая, она холодная, она его к себе не подпускает, и это так постоянно, а мужчина уже думает, что она ему явно по судьбе, тут прям триггерит на вот, игры разума. Да, тут прям девушка к себе не подпускает, страдает. Ой, вообще, конечно, тут мужчина страдалец прям полнейший. Но тут вот прям вот залипон на девушку. Но здесь нету связи, здесь отношений вообще нету. То есть мужчина так в семье-то и остается. Он, находясь дома, он каждую секунду думает об этой женщине, которая его так сильно сексуально манит, и он бы хотел ее сделать своей. Но она его к себе не подпускает от слова совсем. То есть какая любовь-то, кто это вообще? Она вполне возможно даже, она еще в курсе. Нет, вы знакомы, она вас знает, что вы женатые, туды-сюды. Ну, она считывает вас интересным, но просто интересно. Надо смотреть отдельно. Тут вот по этой девушке надо смотреть отдельно, потому что она тут как будто сквозь. Ну, давайте совет вам. Как раз перевернулся совет. Ищите опору внутри себя, опирайтесь на свой духовный стержень. То есть, ну, по сути, своей вы, конечно, ну, понятно, что вы в иллюзию уходите, да, и тут меня мужчина, конечно, смотрит. Но все-таки пытайтесь слишком сильно не тонуть, а то омут вас утянет, и мало ли каких делов. Все тяжелее будет в реальность вернуться, в свою жизнь, вот, в свою семью. Какие делов вы не наделаете, это прям очень страшная история. Попробуйте внутри себя, вот по отшельнику, вот этот свой фонарик, да, взять и пойти попытаться вырваться из этого всего. Потому что чистые иллюзии обмана, иллюзии в голове. Вы в голове уже другую жизнь себе придумали, уже и живете этой жизнью в голове у себя. Уже сценарий есть. Надо немножко начинать выходить из иллюзий, да? И предупреждение вам по этой ситуации. Неуправляемые эмоции могут помешать здраво мыслить. Но опять же таки, да, тут у меня где-то башня, вот она у меня, да. И тут прям конец по десятке мечей. Слишком много не эмоционируйте, не перекидывайте свои эмоции на других. Это лишь иллюзии. То есть вам, ну вы поймите, что это иллюзии. Вам бы осознать, что это лишь иллюзорный мир. На самом деле все это не так.
Что она к вам чувствует, эта девушка? Вы не знаете. Вы все придумали. То есть, ну, просто вам бы осознать, что вы просто все придумали. Ну, тут прям мужчина меня смотрит. Все, я благодарю скорпионов. К сожалению, сегодня информация не для девушек, а для мужчин была про скорпион. Да, тут прям мужчина ко мне пришел. Мужчина-скорпион, для вас информация была. Я благодарю все равно всех водных знаков зодиака. Я напоминаю, что расклад общий проиграется не у всех. За личным раскладом обращайтесь в мои контакты в описании под видео. Первый расклад на сферу личной жизни абсолютно бесплатный. Писать мне можете в WhatsApp, Telegram, Viber, в Одноклассники, в ВК. Писать можете в любое время дня и ночи, мне не принципиально. Взамен прошу лайки, подписки, комментарии. Все, я всех благодарю. Пока-пока.